Всем привет, друзья! С вами сегодня Тури. У нас в гостях испанский акционный эсминец Альваро де Базан в игре «Мир кораблей». Получить себе этот аппарат вы сможете за уголек, или же его можно вытащить в новом казино «Погоня за Нумансией». Возможно, кто-то уже вытащил, кто-то подумывает тащить, не тащить. Ну, в общем, сейчас посмотрим, что в нем хорошего, а какие у него слабые стороны. Альваро де Базан, «Мир кораблей» или World of Warships. Итак, друзья, погнали. Что же это за аппарат? Вот если чисто визуально, очень он напоминает нам с вами итальянца. Аттила Регола или Регола. Да, действительно, и пушки у него такие же, 135 мм, и торпеды такие же, абсолютно 13,5, 56 узлов. 13900 урона. В общем-то, по маневренности тоже очень похож. То есть большой, тяжелый эсминец, но на удивление с хорошим засветом. 6,2. Очень хороший результат вообще для такого крупного корабля. Ну, странно, почему так, но вы же понимаете, лес-то, все дела. Необъяснимая история. Вот, что касается вообще назначения Базана. Базан — это универсальный эсминец, который может и контрить вражеские эсминцы, и наносить урон любым кораблям, и крупным, и мелким, за счет хорошей артиллерии, отличной баллистики и очень приятной дальности стрельбы. Давайте пройдемся по характеристикам, посмотрим его перки, модерки и обязательно прогуляем в бою. Боеспособность 30 тысяч единиц, но несмотря на то, что базовая боеспособность достаточно большая, на самом деле это средний показатель, потому что, ну, если сравнить, например, с тем же Хабаровском, может быть, у Хабаровска где-то порядка 27 тысяч, 26, по-моему, с копейки тысяч, но у него еще и в наличии есть хилки, которых у Базана нету. Таким образом, в реальности это хоть и впечатляющее количество хитпоинтов, но не сказать, что прям очень большой. Такой средний показатель. Как я уже сказал, хорошая артиллерия, неплохая перезарядка 5,4. Приятная дальность 15 километров у нас с вами будет. И фирменная испанская серия залпов на 3 штуки. Но потом, правда, достаточно долгая перезарядка в 21 секунду. Однако половинчатый эсминец забрать за менее чем за 4 секунды очень даже есть такая возможность. А есть возможность настрелять, не попасть и 21 секунду кататься с открытым ртом и принимать туда снаряды. Да, но не будем об этом. Итак, торпеды. Здесь 8 торпед на борту. Дальноходные, не очень мощные, не очень быстрые, но весьма незаметные. И на просвет, в общем-то, бросать можно, иногда куда-то попадает. Ну, как и на любых итальянцах. Что касается ПВО, здесь не все так хорошо. И с одной стороны, вообще, в принципе, ПВО слабое. Нету дальней ауры ПВО. Есть только ближняя. Но его это не сказать, что прям сильно портит. Все-таки какие-то самолеты он там сбивает. Что касается маневренности, 42 узла полный ход. Хорошая впечатляющая скорость с флажочком, есть форсаж. Ну, а маневренность, конечно, похуже. 735,6, что нам говорит в ближний бой не соваться. И опять же чудесный засвет 6,2. Это прям вообще бомба. Что касается нашей с вами модернизации. Обратите внимание, орудие главного калибра, модификация 2. Очень долго поворачиваются орудия. Очень долго. И в полной, в самой максимальной быстрой сборке 15,6, что, ну, в общем, не такая уж и быстрая история. Дальше здесь традиционная энергетическая установка, инвизик и перезарядка орудия главного, модификация 3. Почему беру здесь дальность стрельбы, я имею в виду командира, потому что она дополнительно еще немножко увеличивает ПВО. Но, правда, в нашем случае разрывы здесь скорее их-то, собственно, и нету, потому что нет дальней ауры ПВО, но для других эсминцев я стараюсь брать именно вот этот перк, потому что все-таки дополнительная дамажка от разрывов идет. Далее, здесь инвиз, здесь хитпоинты и здесь отчаянный, который ускоряет нашу перезарядку. Для стрельбы по крупным целям выбираю взрывотехника. Здесь обязательно из последних сил. Профилактика и свой единственный
перк. У меня 20 перк, я отправляю наводчику, что еще больше увеличивает наш с вами скорость поворота наших орудий. Так, ну что, пойдемте в бой. Посмотрим, что может этот безобразник в рандоме. Кстати, к слову, я бы сказал, что он неплохо себя покажет и не только в рандоме, но и в любом другом бою, и в ранговом, и, может быть, даже в клановом. Почему? Он обладает неплохим инвизом. У него достаточно неплохое количество хп, хорошая скорость, хорошая артиллерия. Есть дымы, есть форсаж на всякий случай. То есть, ну, по совокупности, я бы сказал, что у них есть что-то общее, допустим, с тем же Марсо, например, да. По артиллерии, конечно, проигрывает Базан, но по набору всех остальных вещей, а это инвиз, это дымы, по этим параметрам он, в принципе, превосходит противника. Да, но, конечно, Альваро не является на 100% именно артиллерийским кораблем. Хотя, конечно, можно попробовать его собрать в артиллериста, но я, наверное, советовал бы все-таки играть от именно универсального корабля. Почему? Потому что здесь есть действительно возможности сделать все. И торпеды неплохо отправить, и линкоры пожечь на дальнем расстоянии. 15 километров у нас внушительная скорость. Пойди еще и попади по нашему кораблю на таком расстоянии. То есть я не планирую здесь каких-то там героических достижений в плане перестрелок с эсминцами противника. Мы можем просто поначалу играть аккуратно от чужого засвета. Благо здесь у нас достаточное количество эсминцев. Есть Грозовой, есть Халланд, есть Балалао. Чудесная подлодка, которая может тоже нам здесь что-то посвятить. Я пока что насчет ПВО обращаю еще раз ваше внимание. Дальность стрельбы 3,5 километра. Соответственно, разрывов у нас никаких нету. И заметность самолетов у нас, обращаю ваше внимание, тоже 3,5 километра. Поэтому на белой воде, на открытой воде смысла отключать ПВО нету абсолютно никакого. Так, давайте посмотрим на расплыв вражеский. Шимакадзе отправляется под точку. Я вот, кстати, думаю, может быть, повоевать нам за шестереночку. Можно было бы, конечно, и за плюсик повоевать, но за шестереночку это выглядит, в принципе, многообещающе. Давайте попробуем, заюзаем форсаж. Надеюсь, что нам повезет, но если нам не повезет, то всегда есть дымы и там прочее разное, всякое полезное, что мы можем с вами использовать. Кстати, здесь есть очень хороший вариант пробросить наши медленные торпеды и неожиданно в кого-нибудь их пристроить. Ну, а вдруг? Заодно чуть-чуть пропустим, посмотрим, нет ли кого под шестеренкой. Если кто-то есть, напомню, что лучше использовать дымы и немножко прятаться. Стараться все-таки в открытую не вступать здесь в открытое противостояние. Я смотрю, что вражеский Юянг находится далеко. Это значит, что в принципе здесь наши могут повоевать и за плюсик. Но я так понимаю, что Халланд все-таки плюсик, наверное, возьмет нам. Поэтому в этом плане все складывается очень недурно. Напомню, что Бородино обладает возможностью юзать РЛС-ку, поэтому мы с вами не будем попадаться под его залп. И сейчас будем отступать назад. Помимо всего, шлифом тоже там неприятные компании. Не удалось мне пробросить торпедами по эсминцу. Возможно, он ушел. Кстати, обращаю ваше внимание, что 3 башни из 4 прокручиваются через нос. Здесь, конечно, достаточно опасно было бы открывать прям огонь по Бородино сразу. Но, с другой стороны, почему бы и нет. Мы потеряли тем временем Халланда, но он, к счастью, успел забрать плюсик. А здесь как раз Бородино использует РЛС-ку, поэтому, в принципе, никакой проблемы с тем, чтобы по нему пострелять, у нас и нет. Вот шлифом только немножко сзади напрягает. Думаю, что, наверное, мы с ним пока не будем особо перестреливаться. Я не теряю надежды поджечь еще раз Бородино. И, собственно, это делаю. Попробуем сейчас чуть-чуть ближе к носу его поджечь. Получится, не получится, не знаю. Хотелось бы
Ну, похоже, что, видимо, нет все-таки. Так, ну и теперь интересно, какой же план у Шлиффена. Есть ли у Шлиффена план? Говорят, вроде был. Трэшер, подлодка находится вражеская на центральной точке. И это говорит нам о том, что мы можем попытаться, наверное, ее тоже чуть-чуть подрастроить здесь. Но единственное, что... Ага, Шлиффен отправился в другую сторону. Ну что ж, получается, что центральная точка, в принципе, сейчас свободна. И вот этот вот плюсик, который здесь находится, за него тоже можно будет повоевать вместе с вражеским трэшером. Я, наверное, ну, чуток опасаюсь этой подлодки, потому что, как вы знаете, у них там эти супермагнитные торпеды, от которых, по идее, еще уйди. Но попробуем сейчас. Может быть, удастся мне ее быстренько разобрать. И тогда жизнь станет проще, жизнь станет веселее. Балао союзный идет преследовать трэшера. Это хорошо. Возможно, сейчас он мне что-то здесь и продемонстрирует. Тем временем выброшу торпеды. В принципе, они мне здесь пока особо не нужны. Шлиффен вообще далеко. И это хорошо. Трэшер, кстати, находится где-то вообще очень-очень рядом. Сейчас надо будет его... Да, он вот прям наверху, похоже, идет. Поэтому сейчас мы попробуем его чуть-чуть принять. Может быть, даже быстрым... За счет быстрой перезарядки. Сейчас попробуем. Угу. Вот он наверху идет. Так. Ага. А вот и торпеды. Но нет. Это, конечно, неприятно. Главное мне сейчас сзади торпед не получить. Вот это будет очень неприятным моментом. Должны же они тут, по идее, сработать. Да, нормально все. Забираем мы торпеды. Забираем мы подлодку, торпеды мы не забираем. Все хорошо здесь, все нормально. Мы сделали свое черное дело. И сейчас будем забирать плюсик дополнительно. И здесь еще можно будет пострелять немножко по вражескому Шлиффену, покуда он прет сюда. Ну, естественно, у Шлиффена есть гапы, поэтому мне с ним совершенно нет никакого желания воевать. А вот по Юянгу вражескому можно забросить. Я так думаю. Шлиффен, кстати, подгорел. Так, давайте посмотрим. У меня опять включена быстрая перезарядка. Она мне нужна. Здесь. Окей. Так, давайте еще немножко постреляем по Шлиффену. И я так думаю, что мы можем, наверное, вот сюда куда-то отправить еще немного торпед. И, в принципе, можно уже отходить. Я думаю, что я чуть-чуть плоховато бросил торпеды, потому что, скорее всего, Шлиффен все-таки достаточно быстро идет. Нет, он ловит еще один пожар. И таким образом, это хорошо. Он какое-то время еще будет тонуть. Ну, а мы тем временем с вами сейчас возьмем перезарядочку еще. У нас 2 плюсика, что очень хорошо. И я думаю, через какое-то время я все-таки... Ага, Шлиффен, походу, спалил торпеды. Ну, ничего страшного. С этим мы можем что-то делать. Мне интересна судьба Юяна, куда он пойдет. Пойдет он все-таки за Шлиффеном или нет. Или же все-таки пойдет он куда-то дальше. С другой стороны, фланг у нас плохо себя чувствует. Но, к сожалению, мы не можем воевать за всех. За кого-то можем, за всех, наверное, не можем. Не знаю, где находится вражеский Юян. Но есть у меня подозрение, что все-таки пошел он на центральную, скорее, точку. Да, вот. Поэтому, наверное, мне будет интереснее все-таки там повоевать, потому что воевать с Венецией это такое себе. Хотя, конечно, можно по ней отправить пару залпов тем временем. Все равно дальность позволяет нам стрелять. Ага, и остров вот это тоже позволяет нам многое. В который я, конечно же, въехал. Я же не мог в него не въехать. Ну что ж, думаю, что нам пора воевать за центральную точку здесь. Другого варианта мы не имеем. Потому что здесь уже, в принципе, все. И противник начинает захват базы. Не будем расстраиваться на эту тему. Кстати, Халланд. Вот это интересно. Хотите попробовать с Халландом поперестреливаться? Посмотреть, кто лучше, Халланд или же все-таки
Альваро де Базан. Хотя, я думаю, Петропавловск сейчас быстренько решит этот вопрос. Так, у нас ГАП работает от Шлифана. Тем временем сбиваем мы ненужные самолеты. И вот оно, друзья. Вот тот, кто нам очень-очень интересен. Это вражеский Юян. Мне, конечно, очень жаль, что союзники у нас так плохо играют. Прям катастрофически плохо, но... Что уж поделаешь, ничего не поделаешь. Имеем, как говорится, то, что имеем. Шлифан продолжает меня светить. Мне проще всего здесь пытаться отъехать, только не в порт, а куда-нибудь поинтересней. Умирают там пара наших последних товарищей. Ну и мы с вами пытаемся уехать дальше. Куда-нибудь. У нас еще там где-то Халланд был непросвеченный, недобитый. И беда в том, что некому, боюсь, будет, да, уже не то, что некому за точку воевать, уже как бы все. На этом, к сожалению, союзники уже отъехали. Ну ладно, ничего страшного. У нас еще есть вражеский Халланд, с которым можно повоевать. И этим мы, наверное, сейчас и займемся. Покуда мы там разбираемся с вражеской авиацией, опять же, что-то, ну, что-то мы сбиваем все равно. Так или иначе, какие-то самолеты мы можем себе позволить сбить и делаем это. Не боюсь этого слова. Халланд меня сейчас видел, поэтому будет он меня бояться. Но еще есть какие-то вражеские корабли неподалеку. Есть еще где-то Изюм. Халланд чуть-чуть меня пересвечивает, но там минимальная разница, так что... А вот Петропавловск это похуже будет. Так, Петропавловск, думаю, что он, скорее всего, будет подворачивать сюда. Угу. Ну, а мы с вами приезжаем на торпеду Халланда. Больно, но не критично. Можно еще пожить. А вот Халланд, кстати, хочет меня разобрать, падла. Успевает он меня забрать, но тут, к сожалению, уже, конечно... За всю команду не отработаешь. Заодно, может быть, что-то пристроим, кстати, еще и по Петропавловску. Да, может быть, одна торпедка-то и... Нет, не заходит. Жаль, а было рядом. Ну что ж, давайте посмотрим итоги этого боя и насколько мы были полезны. Глянем. Покуда заканчивается бой, я решил подытожить наши успехи. Итак, что мы видели? 1 на 1, в принципе, очень эффективен. Корабль может перестреливаться с другими эсминцами, но, естественно, при помощи противников, когда есть РЛСки, ГАПы и все остальное, конечно, любой другой эсминец тут тоже бы не вытащил. Будь тебя Марсо, будь какой угодно. Поэтому, да, безусловно, 1 на 1 корабль хорош, но он также уязвим, как и любой другой эсминец, если ему не помогают. У него есть торпеды, они достаточно медленные, нам не удалось ни одной торпедой попасть, но, в принципе, скажем по-честному, это такие очень-очень рандомные торпеды, то есть ты их выстрелил и забыл, и иногда там через 13 километров они в кого-то попали, что хорошо. А нам удалось поджечь на дальних расстояниях разные корабли, и Бородино мы пожгли, и Шлифана, что, в общем, тоже является плюсом. Корабль также обладает хорошей скоростью, удалось быстро забрать точки. Целых 3 точки мы с вами, получается, забрали. Сбили 8 самолетов в ближнем бою. Ну, в общем и целом, по-моему, каких-то серьезных минусов мы здесь не видели. Ну, естественно, конечно, поймали в конце торпеду, как и любой другой толстый и здоровый эсминец. Естественно, там отманеврировать очень-очень сложно. Тут не вопрос. Ну что ж, ждем итогов. Итак, у нас с вами на борту 62 тысячи урона, 108 попаданий. Это первое место с большим отрывом в этом бою. Чем мы там в основном настреляли? Пушками 32, глубинками 6. Почти ни одной торпеды не поймали. 241 тысяча у нас фарма. Ну и, в общем, с кредитным бонусом мы выходим, конечно, в плюс и получаем 654 тысячи. В целом, корабль очень интересный. Будет ли он там, скажем, заменой какого-нибудь Марсо или другого акционного эсминца?
Тут уж вам самим решать, но мне он лично очень понравился. Я люблю универсальные эсминцы, и мне Базан зашел. Напишите, что вы думаете по этому поводу, поставьте лайк и подпишитесь на канал. С вами Тури, увидимся, до новых встреч и пока-пока.